В общем, вот, короче, пилю через каждые 2 сантиметра. Вроде как примерил, то есть его можно гнуть как хочешь. Единственное, что очень много придется делать, конечно, точек, подваривать. Но я думаю, это единственный выход, потому что у меня ни трубогиба, ничего нет. Мне надо ровно выгнуть. Выгнуть ровно как-то по арке. И все, чтобы потом я мог загнуть все аккуратненько. Ну, максимально аккуратно. Это во-первых. А во-вторых, попробовать сделать здесь кантик такой, как он с завода должен быть. Здесь должен быть такой кант идти. Его я еще пока не придумал. Возможно, придется брать перфоратор, какую-то гайку наваривать и короче, мять, получается. Профиль уже готовый. Не профиль, а металл. Ну и все. Как-то так. Едем дальше. Вот. Как-то так, короче, получается. Что там видно, что нет. Так, еще пару запилов.
начать, в принципе, низ там все равно неизвестно, как еще будет подвариваться. Здесь я, возможно, что-нибудь наращу, потому что здесь непонятный угол, ровно это шло до самого конца. Отсюда я начинаю. Так, сейчас еще раз все прикину, приварю ее на точке и уже по ней уже буду рис пилить.